Однажды бывший советский пролетарий. Этими словами автор начинает все рассказы в сборнике. Истории, рассказанные с доброй иронией и остроумием, вызовут светлую грусть в сердце каждого читателя, оживляя детали давно ушедшей советской жизни. Тогда пролетарий, еще не бывший, трудился себе на родном заводе слесарем. Я и сам тогда там же работал, не подозревая, что когда-нибудь он станет моим главным героем. Однажды мой скромный, несмотря на то, что гегемон советский пролетарий, неожиданно для себя перешел в иное состояние, а именно в студенты Московского института. В 1980 году мой давний приятель, бывший советский пролетарий, в числе прочих тоже скоропалительно выкинулся из Москвы, чтобы не портить столичных видов иностранным журналистам. Утром 3 мая пролетарский студент, а лучше студентный пролетарий, во дворе отчего дома, отлобызавшись со счастливыми родителями, стоит и наслаждается ласковым весенним, переходящим в суровое летнее солнышком. Все у нас было золотым. Кроме упомянутого белого золота были и другие цвета. Нефть — черное золото, газ — голубое золото, икра лососевых — красное золото и так далее, вся палитра. Он недоумевал несчастный, почему они так неправильно празднуют, почему не маршируют с гордо поднятой головой и не поют, например, это: «Взвейтесь кострами, синие ночи, мы пионеры, дети рабочих». Неправильно все как-то и несправедливо. На нашей планете было лучше, правильней. Чтобы окончательно разогнать все мысли и воспоминания, бывший советский, разбежавшись, бросился в обжигающие холодом воды зарождающейся здесь реки Черчик и поплыл. Это только большому художнику удается так угадать, чтобы сочиненное оказалось чистой правдой.